Красота вокруг. Карасик поклевывает на заливных лугах. Сижу, жду. Погода, правда, мерзейшая. Ну, как всегда, то, что хорошо для рыбы, то для человека плохо. Посмотрим, что будет в итоге сегодня. Пока один где-то грамм на 350 на 400. Короче, вот как-то так, блин. Один карасямбра. Круглый. Хорошенький, но отпустим его. Пусть подрастает.